Медицинские услуги с комфортом. Вкладывай и зарабатывай. Живи, а не доживай. Здравствуйте, дорогие друзья, наши любимые телезрители, те, кто вот уже 5-й год подряд знаком с нами, смотрит наши телепередачи, которых у нас несколько. «Играй гармонию уральская», «Живи, а не доживай», организованная здесь на телеканале Евразия. Ну, а самые любимые передачи, дорогие друзья, наверное, у нас с вами, это «Уральская кухня». И буквально через несколько дней ей, этой передаче, исполняется 5 лет. Вот почему я сижу одна сегодня у камина и беседую сама с собой, подводя итоги этой передачи. А чтобы не сидеть так одиноко, я положила вот курочку, сделанную руками наших телезрителей и подаренную Уральской кухне, те инструменты, при помощи которых мы тут с вами поем, пляшем, разговариваем. Вот. И хочу рассказать вам немножечко о создании этой передачи. Действительно, уникальная передача «Уральская кухня». И на Южном Урале мы стали одни из первых, кто начал делать эту телепередачу. А произошло это так. Как только я приехала на родину с проектом «Играй гармонию уральская», то людям захотелось не только петь и плясать, смотреть прекрасные концерты, но и встречаться и общаться. В нашей жизни появились девичники, в нашей жизни появились посиделки, самые разные встречи. И нам захотелось поделиться тем большим опытом, который мы за нашу жизнь собрали, находясь, проводя много времени на кухне. И этих рецептов у наших дорогих женщин, у наших сударынь было так много, что нельзя, просто невозможно было не начать показывать все, что мы можем приготовить своими руками. А наша сударыня тем отличается, что она все умеет делать сама, особенно на своей кухне. Итак, когда мне пришла идея это сделать из этого телепередачу, то не было места для ее проведения. И я хочу сегодня передать огромную благодарность тем людям, которые, в общем-то, заложили фундамент этой телепередачи. Это наш бывший мэр Юрий Александрович Черноусов и его жена Ольга Борисовна любезно предоставили нам свой каминный зал на даче с камином, с огнем, с дровами, где у камина собирались артисты. Вначале мы просто проводили время с песнями, встречами с замечательными артистами Южного Урала, а потом уже родилось застолье, как у всех русских людей. Это и понятно. А после застолья оставались такие интересные блюда, что захотелось их повторить. Так родилась Уральская кухня. И первыми ее участниками стали наши с вами дачники. Те, кто проживал рядом, они приходили и делились своими рецептами. Горел камин. На берегу нашей красивой речки Ой стояла дача, и мы делились рецептами. Необыкновенные пироги пек нам челябинский солист Евгений Гилев. У него пироги отличались тем, что в любой пирог Евгений добавлял соленые огурцы. И пирог приобретал такую изюминку, такой изыск. И передавая привет челябинским артистам, я хочу вспомнить, поблагодарить их, поздравить с юбилеем нашей уральской кухни и пригласить еще раз с пирогами, в которых в качестве начинки добавляется в любой пирог соленый огурец, наш знаменитый. А после того, как передачи стали такими встречи популярными, мне захотелось пригласить наше телевидение, телеканал Евразия, чтобы они дали оценку этим телепередачам. Они не только дали оценку, но и еще сделали все, чтобы была создана студия уральской кухни. Так
на телеканале «Евразия» была построена студия для телепередачи «Уральской кухни». И одним из активных участников «Уральской кухни» оказался сам руководитель телеканала «Евразия» Владимир Валерьевич Савин. Вспомните, дорогие телезрители, его рецепт. Он научил нас делать суши по-уральски. А это простой огурец, из которого вынимается начинка. Огурец разрезается на кусочки и начиняется любым вкусным салатом, хоть рыбным, хоть оливье, хоть каким, и получаются суши по-уральски. А из хвостиков огурцов Владимир Валерьевич показал, как надо делать стопки. Вот у вас суши по-уральски, огурец на части, наполненный любым салатом, а рядом стопочки. Быстро, демократично, дешево, вкусно, изящно. Спасибо Владимиру Валерьевичу Савину за то, что поддержал народный проект «Уральская кухня» и встал у его истоков. И сам показал очень интересные рецепты. Я хочу поблагодарить ведущего городских праздников Диму с псевдонимом Кот и с красивой фамилией Сагин. Оказалось, что Дима всегда мечтал быть поваром, а оказался ведущим радиопрограммы «Дача», вот, и ведущим городских праздников и мероприятий. Но он незаменим на нашей уральской кухне. Большой ему привет, поздравления и спасибо за его уникальные рецепты. Торт «Графские развалины». Какое-то изящное, необыкновенное блюдо. Вот последний раз в микроволновке он приготовил первое, второе, третье, и все это сразу. Вот. Я очень благодарна Анжеле Харитоновой и Людмиле Галиной, которые не только приходили и готовили рецепты уральской кухни, а которые, в свою очередь, еще и украшали эту телепередачу. Они украшали костюмами, стихами, частушками, песнями, загадками. И уральская кухня получалась радостной, веселой, а энциклопедия уральской кухни собиралась. И, в общем-то, мы с вами, наше поколение, дорогие телезрители, оставляет городу не наследство, а наследие. Культурное, духовное наследие. Энциклопедия уральской кухни. Рецептов было много. И рецепты очень оригинальные, своеобразные. И каждый нес свою изюминку. Так, например, окрошку нас северяне, Северный Урал, пермяки, здесь на уральской кухне научили делать, добавлять в нее квашеную капусту. Весна на Среднем Урале, да, за огурцами там из какой-то села, из деревни, поселения ехать далеко. Что под боком? Квашеная капуста. Добавленная жменька квашеной капусты в нашу с вами окрошку делала ее оригинальной, изысканной, вкусной и хрустящей. Поэтому никогда не бойтесь позвонить и прийти к нам, показать свой рецепт, свое блюдо. Продукты мы поможем вам закупить, и вам не нужно тратить на это деньги. А пригласить своих близких сюда с нами, посидеть потом после того, как вы показали нам этот рецепт, и мы включили его в лучшие рецепты уральской кухни, в золотые рецепты, в энциклопедию, или просто вы порадовали нам простым скромным блюдом. Вот как недавно нам подарили скромное очень блюдо — маринованные крабовые палочки. Спасибо Татьяне Горбат, спасибо Маргарите Кирьяновой, которые нам подарили вот эти рецепты. Сейчас я их все перечисляю, но главная моя задача — объявить о том, что каждый год, начиная вот с осени, с красивого времени года, вот, когда и возраст наш тоже часто называют возрастом бархатным, осенним, мы будем организовывать для вас этот фестиваль с отделом культуры на уровне города, со всеми нашими людьми пенсионного возраста или бархатного возраста, или серебряного возраста, как мы говорим. Мы будем его тоже организовывать и проводить. Поэтому приглашаем вас всех принимать участие в мероприятиях уральской кухни. Поздравляем вас всех, кто трудится у себя на кухне, а трудимся мы все. Пусть телепередачи на телеканале «Евразия», «Уральская кухня»
будет началом большого фестиваля в нашем городе. Пусть ваши рецепты скромные, добротные, ресторанные, из столовых, из кафе придут на телепередачу «Уральской кухни» и поделятся своими рецептами. И пусть это богатое духовное наследие, это наши с вами обычаи и традиции останутся следующим поколениям, войдут в их привычки, в их жизнь, в их жизненный опыт. И обращаюсь я и к нашим замечательным коллективам, к заслуженному работнику культуры Анне Александровне Дерябиной. Дорогая Анна Александровна, а от вас мы ждем не только гимн города, гимн женщине, гимн телеканалу «Евразию», а гимн еще и нашей любимой телепередачи «Уральская кухня» на телеканале «Евразия». Всего доброго, дорогие друзья! С вами была автор и ведущая этой телепередачи Татьяна Фрик. Медицинские услуги с комфортом. Вкладывай и зарабатывай. Живи, а не доживай.